Приветствую всех! И сегодня я бы хотела записать для вас видео, рассказать, просчитать весь маркетинг-план компании Redox. На наших вебинарах вам показывают наши слайды, говорят доходы, но там нет четкого просчета. Поэтому я хочу сейчас вам просчитать все прямо на калькуляторе. Именно возможность то, как мы работаем командой и какие же доходы на самом деле вы все-таки получите. Итак, добро пожаловать к нам в Redox. Поехали! Первая площадка. Вход в эту первую площадку ⁇ это проект биткоинов. То есть вот здесь вам показывается именно все на биткоинах. Но так как многим людям это сложно, многие вообще не связывались никогда с этой валютой, то здесь есть примерный перевод в долларах. Почему в доллары? Потому что один биткоин у нас равняется 400 долларов. Поэтому мы будем также просчитывать в долларах. Это гораздо удобнее. Но здесь я сразу скажу вот такое вступление, что эта валюта, и валюта это варьируется. На сегодня один биткоин равен 420 долларов. Ранее, год назад, он был 200 долларов. И в конце этого года, сейчас у нас март 2016 года, в конце этого года есть а, вариант, что один биткоин будет равняться 600 либо 800 долларов. То есть а, здесь доходность увеличится уже полтора а то и в два раза поэтому суммы здесь есть сейчас вам рассказывают только приблизительные на уровне сегодня какой у нас курс итак поехали мы будем с вами считать итак у нас вход в первую площадку сразу говорю что работаем мы тремя аккаунтами то есть мы входим золотым треугольником вход у нас не 2 доллара получается, а уже 6 долларов. 6 долларов. Далее, что же мы имеем на выходе? У нас здесь требуется заполнить 62 человека. Сами видите, мы работаем по 3. Соответственно, мы делим на 3. И у нас приблизительно 21 человек нужен нам в структуре. Таким образом мы быстрее закрываем наши площадки и таким образом мы получаем уже тройную выгоду. На выходе мы зарабатываем 62 доллара, умножаем на 3, так как у нас 3 аккаунта, это получается 186 долларов. Здесь происходит мгновенный реинвест. Что это значит? Вы встаете снова в первую площадку, отдавая ту же самую минимальную сумму 2 доллара. У нас 3 аккаунта, получается мы отдаем 6 долларов. Чистая прибыль у вас получается здесь равна 180 долларов. 6 вот здесь, да, 62 на 3 мы уже просчитали вот здесь выше. Минус 6 реинвест, 180 долларов, это ваша чистая прибыль. Вы можете забрать ее на руки, а можете перейти уже во вторую площадку. Что происходит здесь? Давайте смотреть. Но не забывайте, что ваши 6 долларов Пройдя всю цикличность, они снова начинают работать. То есть вот это вы получите многоразово. Это ваш многоразовый доход. Он будет а, уже независимо от вас приходить к вам. Следующий момент. Если вы решили перейти на вторую площадку, вы видели прекрасно, что мы заработали 180 долларов. Вход во вторую площадку у нас составляет 25 долларов. Мы заходим тройным аккаунтом. Итак, чистая прибыль с первой площадки получается у нас. 105 долларов вы забираете себе на руки. При этом ваша первая площадка работает, она также прокручивается и независимо... От этого будет вам приносить ваши 180 долларов. Вы зашли, теперь смотрим вторую площадку. Во вторую площадку. Здесь уже нужно 30 человек. У нас, мы не забываем, да, тройной аккаунт. Значит, нам нужно 10 человек. Прошу прощения. 10 человек для того, чтобы закрыть нам вторую площадку. Нам не нужно сюда уже приглашать. Мы вспоминаем, что в первой площадке уже есть наши партнеры. Мы помогаем их перевести во вторую площадку. Не зовем, не ищем новых людей, никого не приглашаем во вторую. У нас есть наши люди, которым мы также должны помочь заработать 180 долларов. Когда люди зарабатывают, они они переходят автоматически к вам в площадку. При этом вы зарабатываете на данной площадке выход 400 долларов. Это получается тройным аккаунтом 1200 долларов вы зарабатываете не забываем здесь происходит автоматически также реинвест то есть 1200 минус 25 умножаем на 3 это 75 долларов мы получаем чистую прибыль 1125 долларов каждый раз прокрутки второй площадки то есть ваша площадка прокрутилась первый раз да вы Получили свои 1200. У вас мгновенный реинвест. 1125 долларов у вас остается на руках. Переходим дальше. Дальше у нас есть третья площадка. Смотрим, что происходит здесь. 1125 долларов у нас была чистая прибыль со второй площадки. Первую мы сюда уже не плюсуем. Мы будем рассматривать конкретно площадки. В конце вы сможете просто плюсовать вашу общую доходность. Итак, вход в третью площадку равен 200 долларов. У нас тройной аккаунт и того 600 долларов. И здесь на выходе у вас уже чистая прибыль на руках останется 525 долларов. Здесь вы видите 14 человек. Уже нам надо уже не 30, не 62, как вы знаете, наверное, что обычно при переходах... Оно э, в маркетингах люди должны увеличиваться, да, в объеме. Здесь они увеличиваются только в первой площадке. В следующих площадках вам увеличение людей не нужно. То есть вместо 20 человек 62 у вас не стало 128, да, и в третьей 280 вам не стало. Вам нужно еще меньше людей. То есть приблизительно 5 человек должно к вам перейти со второй площадки на третью. Всего лишь 5 человек, 5 золотых треугольников. Мы заходим тройным аккаунтом. Почему я уже объясняла? И при этом закрываться площадки ваши будут ну, просто мгновенно. Далее. Ваша чистая прибыль 525 долларов вы забираете на руки. Выход с третьей площадки это 1600 долларов. Тройным аккаунтом это получается 4800 долларов. Автоматический реинвест 600 долларов вы отдаете минус вашу чистую прибыль. 4800 и того у нас получается 4200. Вы будете всегда зарабатывать с третьей площадки. То есть вы реинвестировали, площадка снова крутится. Причем, обратите внимание, чем меньше людей, тем ваши площадки, которые выше да, по значимости, вторая, третья, они будут закрываться гораздо быстрее, чем первые. И доход вы будете, соответственно, получать чаще больше, чем меньше. Так, Смотрим, да, 4200 у нас чистая прибыль. Все, мы заработали, мы реинвестировали. Переходим далее. Четвертая площадка. Ну, здесь механизм расчета вы уже понимаете сами. 4200 у нас осталась чистая прибыль с третьей площадки. Вход во втор... в четвертую площадку, прошу прощения, у нас 825 долларов тройным аккаунтом. Это будет 4200 минус у нас здесь 2475. То есть давайте даже возьмем калькулятор. Чтобы нам не ошибиться, 825 мы умножаем на 3. Это будет 2475 Минус 2475. И на руках у нас тогда останется минус 4200. 1725. Это чистая ваша прибыль, она остается. То есть вы реинвестируете один, вы инвестируете в новую площадку всего один раз. Так, смотрим, что у нас осталось. 1725 долларов чистая прибыль. Выход здесь 3300 на три аккаунта это 9900 долларов. Здесь уже нужно 6 человек, то есть всего лишь 3 на самом деле человек. 2 человека, прошу прощения, 6 мы делим на 3, тройной треугольник, да, три аккаунта, два человека помимо вас вам нужно. То есть здесь остаетесь вы, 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 и к вам еще с третьей площадки приходят четыре человека. Всего лишь на всего. Ребята, это ну просто колоссально. Смотрим, на выходе мы получаем 9900, автоматический реинвест – Минус у нас мы посчитали уже 2475. Давайте опять включим калькулятор, чтобы нам не запутаться. 9900, цифры уже совсем пошли другие. На. В выходе чистая прибыль 7425. Это всегда будет прибыль с этой площадки у вас. То есть площадка закрылась 9900, минус реинвест 7425 вы всегда будете получать на руки. Даже после того, как вы перейдете. То есть, ну, со второго круга, если здесь вы проплатите сейчас пятую площадку, то в дальнейшем ваша прибыль будет такова. Именно с этой площадки. Что ж, мы получили нашу чистую прибыль. Рассматриваем пятую площадку. 7425 долларов наша чистая прибыль составила с предыдущей площадки и мы видим, да, что уже вход на пятую площадку у нас составляет 1730 долларов тремя аккаунтами. Что мы здесь получаем? На самом деле Могу сказать вам, цифры очень большие, потому что они в долларах. Если вы посмотрите левую часть таблички, то суммы здесь очень маленькие. То есть 4 биткоина на выходе 69 биткоинов. 70 биткоинов. Сумма на самом деле. Что такое 70? Смешная сумма. Но мы сразу просчитываем в долларах. Один биткоин равен приблизительно 400 долларов округленных. Плюс-минус он валируется. Мы считаем 400. Хотя он сейчас уже на сегодня 420. Итак.

со входом на пятую площадку после четвертой площадки, но она у вас также крутится. Выход на четвертую у вас останется вот таким же. Вам больше реинвестировать, вам больше не нужно проплачивать вход на пятую площадку. 2235 чистая прибыль. Вы ее забираете себе. Смотрим дальше. Здесь нам снова нужно 62 человека. Так как у нас тройные аккаунты, то есть приблизительно снова 21 человек. Что происходит? Мы подтягиваем хвосты со своей первой площадки мы опять тянем всех людей. Что здесь очень важно, дорогие мои, здесь не важно, где находитесь вы. Очень важно то, что ваши люди, они тоже должны заработать. Когда заработают они, заработаете вы. Здесь нет такого, чем выше ты, ты король, да, и ты зарабатываешь баслосновные деньги, как везде обещают. Пока ваши люди не заработают этих денег, не заработаете вы. То есть вы должны в первую очередь помогать своим партнерам, тянуть хвосты своих партнеров. На пятой площадке именно это и происходит. Но здесь уже смотрим. Выход здесь у нас уже 138 биткоинов или приблизительно 55 тысяч 300 долларов. Это у нас тройной аккаунт. Мы здесь... Снова берем свой калькулятор 55 300 умножаем на 3. Это 165 900 долларов. Вы получаете чистую прибыль. Вы уже сюда вложили деньги, но происходит опять реинвест. Хотите вы этого, дорогие мои, или нет, вам проект не даст остановиться, он вам будет всегда давать зарабатывать. Если вы даже сказали, я не хочу больше дальше идти, проект вас а, вам даст заработать снова. То есть вы ушли, вы больше не работаете, вы забыли. Вы можете через месяц, через два зайти и увидеть, что у вас здесь сотни, десятки тысяч долларов. Потому что помимо того, как вы ушли, другие работают, и ваши прежние площадки, они реинвестируются и снова приносят вам прибыль, которую мы с вами уже просчитали. Итак, 165 900 минус реинвест 1730 умножаем на 3. Так, я не записала эту сумму, да.

сори, 160 710 это чистая прибыль с пятой площадки, которая у вас будет регулярно. То есть я говорю, если вы даже уйдете, реинвест у вас произошел, остальные люди работают, вы заходите сюда через месяц, может через два, через полгода, у вас здесь будут просто баслосновные деньги. Всего лишь нужно проделать этот путь. Ну что ж, пять площадок мы рассмотрели. Впереди у нас еще очень две важные площадки. Но сейчас начинается еще очень важный момент. Смотрите, мы считали с вами все площадки. Здесь я, если вы заметили ни разу не сказала, что нам нужно заплатить за сервис, что нам нужно заплатить за сайт, да, за обслуживание, что нам нужно сделать какие-то вклады, либо что-то. Сто процентов пошло в сеть, пошло к вам, к вашим партнерам, к вашим спонсорам. Сто процентов вы не отдали никому ни копейки, ни центика, ни сатошечки, ни одного биткоина. Теперь... Начинается виповская зона, как я ее называю, да? Ваше право на этих пяти площадках остановиться. Вы видите, на самом деле это баслословные деньги, 160 тысяч 710 долларов. Вы можете умножить на курс а, а, той валюты, в какой стране вы живете, либо Украина, Казахстан, Беларусь, Россия. Это Здесь партнеры могут быть любых стран, Америка, ну это уже опять доллары, да? То есть это международная компания, международный проект, он огромен и он разрастается с каждым днем. Умножайте, смотрите. Но самое интересное, начинается вип-зона. Вход в эту зону единожды 10 биткоинов. Это Оплата, да, действительно пойдет там сервиса, обслуживание и всего прочего. Но самое важное, это копейки. А, администрация, в принципе, все берет на себя. А, они такие же простые участники проекта, и они уже сами за этим следят. Что такое 10 биткоинов? Что сюда входит? Сюда входят 10 биткоинов или примерно 4000 долларов. Да? Сюда входят розыгрыши призов розыгрышем машин среднего класса и люкс класса для следующих двух площадок следующие площадки у нас номер шесть давайте смотреть что у нас получилось вспоминаем 160 тысяч семьсот десять долларов у нас осталось 160 710 долларов у нас осталась чистая прибыль с пятой площадки. Если вы зашли в VIP зону вы хотите участвовать в шестой седьмой площадке и получать а, шикарнейшие призы, а, выиграть автомобиль. Да, возможность получить, выиграть автомобиль. Отдали 4000 долларов. Вы зашли на шестую, идете к шестой площадке давайте посчитаем уже точно плюс 4000 долларов это пятьдесят шесть курсор пятьдесят шесть тысяч семьсот десять долларов да у вас на руках вы пришли к шестой площадке вход на шестую площадку равен 22 тысячи долларов или 50 5 биткоинов. Тройным аккаунтом это получается 66 тысяч минус 156 710. Это наша чистая прибыль. После пятой площадки составит 156 710 минус 66 тысяч. 90 тысяч 710 долларов. Это останется ваша чистая прибыль. Теперь смотрим чисто шестую площадку. Нам нужно снова 14 человек. Те люди, которые тоже захотели участвовать в розыгрышах, захотели пойти в шестую площадку за еще большими деньгами, потому что шестая площадка снова будет реинвестироваться, а деньги здесь крутятся совершенно уже другие. Они пришли за вами, да, эти пять человек получается вы снова здесь совершаете реинвест. То есть 176 тысяч – это ваша чистая прибыль на выходе с шестой площадки. Тремя аккаунтами минус реинвест – 66 тысяч. Чистая прибыль с шестой площадки у вас будет… Умножаем на 3 минус 66 тысяч – 462 тысячи долларов. Просто... Я не знаю, как у вас. У меня, может, заметно, может, голос даже дрожит. И даже уже сейчас дрожат пальцы рук. Потому что набирать эти суммы, считать эти суммы, ну это просто потрясающе. А когда вы еще начнете этим суммами владеть, вы... Наверное, вас не только будет потряхивать. Итак, 462 тысячи долларов. Следующее мы идем. То есть эта прокрутка постоянная будет. Вы уже это понимаете. Цикличность вы уже, думаю, рассмотрели суть. 462 тысячи мы идем на седьмую площадку. 90 тысяч вход, то есть тройным аккаунтом минус 270 тысяч. В итоге мы получаем 192 тысячи чистой прибыли с остаток с той площадки. Она также будет крутиться, она также принесет доход в 462 тысячи долларов. Снова пойдет реинвест и так далее наш доллар. Смотрим, что мы получаем на выходе. На выходе мы здесь получаем, у нас также 14 человек, то есть мы подтягиваем своих людей с шестой площадки, мы им помогаем. Они приходят, они также зарабатывают, и зарабатываем мы выход на этой площадке, я даже вот так сделаю, а, умножить на 3, это равно 720 тысяч умножаем на 3. Это получается 2 миллиона 160 тысяч. 2 миллиона 160 тысяч долларов. Это чистая прибыль с прокрутки первой. два раза в седьмой площадки. Снова реинвест. 2160 тысяч минус 270 000. Каждый раз с этой площадки вы будете зарабатывать. Ой, забыла, прошу прощения, минус 1, там 0, 70. 189 тысяч. Вот здесь еще один 0. 189 тысяч долларов вы будете зарабатывать. Прошу прощения, опять я не так посчитал. 1 миллион 890. Боже мой, как же я так обсчиталась. Думаю, что то цифра очень маленькие. 1 миллион 890 тысяч вы будете зарабатывать с седьмой площадки, прокручивая ее. Сколько раз она у вас прокрутится, это неизвестно. Может один, может два. Даже если всего лишь один раз вы ее прокрутите, да, может быть два раза прокрутится она. То есть 2 миллиона 160 тысяч плюс 1 миллион восемьсот девяносто тысяч равно плюс сто шестьдесят четыре миллиона пятьдесят тысяч четыре миллиона я прям не могу остановиться мне так и хочется считать и считать сегодняшний курс я знаю по России что был он 71,9, один но Переводы вы не забывайте, комиссия она никуда не делась. То есть я приблизительно умножу это всего лишь на 70. Считаем. Раз, два, три. Раз, два, три. Это 283 миллиарда 500 тысяч. Так, я хочу это выделить красным цветом. 283 миллиарда 500 тысяч. Это будет в рублях. Рублей. Рублей. Вот такие вот деньги ждут любого человека, кто придет в этот проект. Вы можете закончить Первую площадку сказать, мне прибыли 180 долларов хватит. Либо вы можете закончить вторую площадку и сказать, что 1125 долларов плюс 180 для меня это потолок, мне больше не надо. Либо с третьей площадки сказать, что 400-200 тысяч долларов меня устраивает. Тем более, что у меня 1125 есть до 180

видели мой калькулятор включенный, вы прекрасно видели все суммы. Я хочу сказать вам добро пожаловать. Меняйте свое будущее, меняйте именно в Редексе, потому что ни один проект, ни одна компания в мире не даст возможности вам заработать такие деньги. Поверьте мне, я изучила миллионы маркетингов, на данный момент их столько и есть, их. миллионы проектов, стоящих компаний, но ни одна в мире не дает возможность заработать таких денег, потому что это проект не рублевой, не долларовый, он проект биткоинов. И не забываем мои первоначальные слова, что биткоин, дай бог, то есть мы ждем этого, скорее всего так и будет, потому что с каждым годом он только увеличивает свой оборот, и он растет, эта, эта валюта увеличивается, с 200 она стала 400, и если она станет 800 или 600 долларов, вы можете посчитать свой доход умножить на полтора или на два раза. Ну что ж, спасибо всем за внимание. С вами была Елена, партнер компании RedEx. Всем добро пожаловать, всем удачи, пока.